присутствующие здесь представляют профсоюз металлургов и горняков Украины. Я первый заместитель председателя, председатель территориальной организации Запорожской Козу Полерий Иванович и председатель первичной организации Запорожского завода ферросплавов Спиридонов Юрий Николаевич. Вопрос, который мы хотели бы осветить, обратиться к вам его, ну как будем говорить, тоже осветить ознакомить с ним общественность, вопрос не новый, больной для в целом горно-металлургического комплекса, который нам совместно с и территориальными, и властными структурами сегодня практически всеми, которые есть на территории Украины, не удается решить ну, практически на протяжении уже, наверное, многих лет. Это вопрос тарифов за использованную электроэнергию. Те энергоемкие предприятия, которые в своей себестоимости имеют большое количество потребляемой электроэнергии, они работают рентабельно, если есть в этом сенс. То есть, если тарифы которые оплачивается за потребляемую электроэнергию, и продажная цена той продукции, которую они выпускают, находится ну, выше нуля. То есть имеется какая-то маржа. Тогда есть смысл работать. Когда этой маржи нет, задается вопрос собственникам. А говорюсь, что собственники сегодня предприятий, которые занимаются производством этой энергоемкой продукции, частные собственники. Одно из предприятий, которое впоследствии вот этих всех мегараздев и проблем, которые существовали у нас, вот я говорю, на протяжении уже нескольких лет, прекратило свое существование. Может, из вас кто-то слышал, был такой запорожский алюминиевый комбинат который ну, при советской, наверное, структуре имел в своем составе численность около 10 тысяч, наверное, да, уже в, свою, в незалежной Украине, будучи э, в собственности. Э, североуральского алюминия, который купил его, это было предприятие около 7-8 тысяч. Потом североуральский алюминий перепродал русскому алюминию, русалу так называемому. Это уже было предприятие порядка 6,5 тысяч. И на сегодняшний, завод, на сегодняшний день завод прекратил свое существование, потому что собственник в течение всех этих лет и один, и второй не смогли договориться с государством о том чтобы ну, была реальная цена на потребляемую электроэнергию, цена с мировым подходом оценки, то есть цена продаваемой продукции, то есть алюминия на лондонской товарной бирже и цена потребляемой киловатта часа электроэнергии значит, была в зависимости. То есть поднимается цена на изготовляемую продукцию, поднимается тариф. Вопросов нет, собственник платит. Опускается цена на лондонской товарной бирже, собственник значит, ну, пожелание такое у него государству, что в соответствии с этим понижением опускать и тариф на электроэнергию. То же самое, в такой же самой ситуации оказался и Запорожский ферросплавный завод, Про, производя ферросплавную продукцию очень большого ассортимента, которая пользуется большим спросом сегодня и на Украине, и в мире. Экономически есть все расчеты, доказывают, что сегодня производить оплату за потребляемую электроэнергию и продавать продукцию невыгодно. То есть продавать продукцию и производить ее невыгодно, потому что цена превышает реальную цену, мировую цену, европейскую цену. Вместе с этим есть тоже расчеты очень такие, ну, понятные, пока крайней пока не даже не, не, не следующему человеку понятные, что Запорожская область очень имеет энергоемкие предприятия и строилась в свое время, и Днепровец строилась под эти комбинаты в свое время, и атомная электростанция строилась под эти же нужды и проблемы, и тепловая электростанция, которая самая большая в Европе, строилась под эти же нужды для решения этих же нужных проблем. Сегодня энергетики Имеют мощности в Запорожской области такие, которые не имеют реализации. То есть сегодня, не потребляя алюминиевого комбината, нет, Запорожский, Запорожский ферросплавный завод приостановил производство. И сегодня вот Юрий Николаевич расскажет, какая ситуация в трудовом коллективе. Тысячи людей уходят сегодня за проходные. То есть их заработная плата, которая составляла, серьезные проекты были и собственника предпосылки о том, что средняя заработная плата на комбинате должна достичь до конца года цифры свыше 4 тысяч гривен. То есть ну, это даже, даже пяти, да? Это серьезная сегодня заявка, это налоги, это оплата социального фонда и жизни города и области. Мы, вот, зная всю эту ситуацию с алюминием и последствия, те, которые пришли, будем говорить с проблемами алюминиевого комбината, зная то, что люди сегодня выброшены практически все 6 тысяч за пределы проходных и сторожа только работают на территории, территория охраняется сторожами, больше там никого, никого нет. Оборудование практически вырезается потихоньку собственникам и вывозится в неизвестном направлении. Мы боимся, что эта же судьба постигнет и Запорожский ферросплавный завод нормально, социально, нормальный, социально ориентированный, который имеет хороший социальный коллективный договор, наполнение хорошее социальное, какие-то гарантии у работников этого комбината есть. Это, моя потеря это будет, конечно, невосполнима. Поэтому мы забили у колокола проводили пленум в мае месяце 18 числа. Юрий Николаевич, выступая на этом пленуме, описал ситуацию, которая в то время уже она была явно высвечивалась, эта ситуация. Будем говорить так, такое выступление эмоциональное было, и члены Нашего Центрального комитета приняли решение обратиться, принято решение единогласно. Мы подписали письмо президенту Украины о том, чтобы Виктор Федорович обратил внимание на эту проблему. После этого письма, естественно, не только главе державы пошли, расписанные по формулам экономические все предпосылки и финансовые раскладки, по всем участникам, то есть, что имеют энергетики от того, если завод работает, если он не работает. Что имеют металлурги, что имеет город, какие что имеют социальные фонды, если работают, если не работают. То есть какие потери? Сегодня в пользу того, что завод работает, ну не знаю сколько процентов, тысячу процентов, все с этого будут иметь только благо и государства, в том числе и бюджеты и города, и области, и государственной Украины. Но есть моменты, которые мы сегодня не можем понять. То есть то упорство властных структур, которое не, нет желания все-таки прийти на встречу и решить этот вопрос. Профсоюз прошел следующие стадии, мы там указали в пресс-релизе, следующие стадии вот этого этапа большого пути, так называемого, после, после того, как мы провели плен, пленум, обратились к президенту, пошли письма премьер-министру, пошли письма в Верховный Совет, что предприняли органы властной структуры. Мы получили ответ от премьер-министра в лице Андрея Петровича Клюева, который поручил трем министерствам, это было еще в конце мая, в начале июня, получил трем министерствам, профильным министерствам разобраться и проинформировать о сути проблемы и решения проблемы, естественно, в пользу, в пользу государства. От президента мы получили ответ за подписью Акимовой о том, что Виктор Федорович тоже самое поддерживает эти все моменты и озабочен ситуацией, поручил кабинету министров соответствующему. Это тоже, это тоже все датировано июня месяцем. Верхов, профильный комитет Верховной Рады во главе с Натальей Юрьевной Королевской на своем заседании рассмотрел круг лиц, участников все заинтересованы. И НК, и энергетики, и экономика была, Министерство представлены импромполитики и представители завода, представители бизнеса, представители профсоюза, все принимали в этом участие. Профильный комитет тоже самое очень мы считаем, так, ну, душевно поговорил с нами, с нами на эту тему. Но создана рабочая группа была. И уважаемые люди вошли в эту рабочую группу разобраться с ситуацией и каким-то образом разруливать ситуацию. Представители НКРе выступая, то же самое, говорили, что у них есть кое-какие там наметки, что они готовы, что они видят свои потери, они бы не хотели их иметь, то есть и вот эти моменты все вроде как в нашу пользу. Ну, не в нашу пользу, мы тут с этого, собственно говоря, ничего и не имеем. Имеет логика просто, имеет экономика, имеет бизнес, имеют люди, которые работают на этом предприятии, получают заработную плату. То есть в этом плане Шаг был сделан профильным комитетом. Социальный комитет возглавляемый Васильевича Абхарой, тоже заинтересовался. Они провели круглый стол на запорожской земле, собрали, во-первых, запорожскую территорию всю, властные структуры, представителей бизнеса, представителей энергетического комплекса тоже вроде бы как не нашли мы там каких-то ну, камней преткновения для решения этих проблем потом комитет Василий Григорьевича который возглавляет Хара по социальной по социальной политике значит собрал в Киеве заседание своего комитета с участием тоже самое были представители профсоюза нашего были представители э, заводов отдельных Они выступали, говорили о своих проблемах. И комитет принял решение обратиться с, к президенту Украины, запрос президенту Украины отправить и описать ситуацию. То же самое у вас оно там есть. Это, это, это вполне логическое письмо, которое говорит, что ну, всем выгодно сделать так, как просит э, комбинат. На сегодняшний момент, вот сегодня общаясь утром с председателем профильного комитета Василием, говорим, что они там в отпуске были одновременно, сейчас из отпуска пришли. Но ответ мы, к сожалению, от Виктора Федоровича комитет не получил. Хотя он говорит, есть нюансы, но могли дать ответ на Литвина, потому что не просто был запрос депутатской группы, а было голосование на Верховной Раде и 257 голосов народных депутатов отправили президентский запрос. Януковичу для решения проблемы по существу. Ну и вот вроде как во сегодняшний день ответа, хотя все уже сроки прошли, 15 дней, месяц мы смотрели регламент, ну президент в отпуске был, понимаем тоже ситуацию, но пока ВОЗ и не там. Поэтому мы вот сегодня здесь вас просим обратиться, ну, обращаемся к вам для того, чтобы ну, как-то ударить еще раз в колокол, сказать, что ну, не может же быть без надежды, когда логика железная. Должно быть, должен же выход быть из этого тупика. Еще хочу одну интересную вещь сказать. Никто не хочет соглашаться. Я хочу, хочу сказать, что Запорожье, конечно, очень грязный город. Очень грязный. Имея такую концентрацию вот этого металлургического производства, очень разные Все хотят дышать чистой чистым воздухом, купаться в чистом Непре, но. И в перспективе развития города Запорожья вообще нет металлургических развития горно-металлургического комплекса. Хотя мы слышим там и какие-то новые месторождения железной руды под пологами разведаны, и, и калиновые глины добываются на территории. То есть этого ничего нет. То, чего на 70-50% получают сегодня социальные фонды области территории, города, и кормится, ну тут пусть никто не обижается, потому что всегда вроде как металлурги и горняки вроде себя вечно кормильцами называют, то курица, несущая золотые яйца. Но сегодня надо согласиться, что этот комплекс заводит порядка 45% валюты, которой мы расплачиваемся и за долги с валютными фондами на Украину, на территорию Украины, И более 25% вкладов в бюджет государственный. То есть это комплекс, с которым надо считаться. Регуляторная политика государства у утрачено. Я уже немножко на другую волну перехожу, потому что может быть от этого, собственно говоря, и... Извиняюсь, и проблемы все возникают, понимаете? Потому что регуляторной политики нет. В результате административной реформы ушло Министерство промышленной политики. Нет его. На его месте вырос, выросла Агенция по управлению корпоративными правами державы. Она не работает. Уже третий раз продлеваются сроки введения в действие этого, этой, этой агенции. Пока работают и то, и другое. Но как видите, основополагающих каких-то действительно судьбоносных вопросов ни то, ни другое управление властно не решает. То есть возникает вопрос, ну нельзя бросать на произвол судьбы вот, вот такой экономически важный кусок для бюджета, для валового продукта государства. И мы озабочены как граждане Украины, как организация, которая насчитывает в своем составе порядка 50, 550 тысяч членов профсоюза. Не безразлична нам судьба наших членов профсоюза. Мы считаем, что государственные структуры должны вмешаться и править. Есть понятно, что 99% или там 98% ГМК находится в частных руках, но и Пережили, пережили мировые мировой опыт Европы и мира о том, что это было, но нельзя не управлять этими процессами. Надо править и бизнесом и бизнес-структурами. Нужны быть правила игры на территории державы, если она держава, если она, ну, она держава. 20 лет мы уже вот буквально на днях отметили. Дружное. Сказали, что мы чего-то добились. Но если оно в руки само попадает, чего ж не добиться большего? Вот такая у меня к вам вводная. Спасибо. Может, вопросы будут? Или мои коллеги в двух друг... словах? Я, наверное, добавлю кое-что, поскольку все-таки проблемы, о которой Сергей Петрович говорил, она мне ближе, потому что это Запорожье, Запорожский регион. Гордомедовский комплекс для города Запорожья дает 60% формирования бюджета. 60%. На начало 2000, 2000 года работало в Гордомедовском комплексе, занято было порядка 70 тысяч работающих. На сегодняшний день 52 тысячи. 18 тысяч ушло за эти 10 причем, если считать за последние 4 года, 8, 9, 10, ну и немножко 11, то только за эти 3,5 года ушло, сокращено рабочих мест 10 тысяч. Исчезли такие предприятия, как Запорожский алюминиевый комбинат. Сергей Петрович на этом останавливался. И юридически он числится. Разговоры возникают о том, что вот восстанавливать, решать и так далее. Нечего там уже восстанавливать производство уже не работает, производство. Уже два года, не считая производства катанки, которое изготавливается в Запорожье на алюминиевом комбинате с металла, произведенного в России, привозится оттуда и так далее. Исчезло не работает предприятие, так называемое углекомпозит. Конец 70-х, начало 80-х год построено в Запорожье, предприятия по производству углекомпозитных материалов, космос, авиация, машиностроение насчитывавшая в свое время 2500 человек, сейчас стадия банкротства, людей уже нет, производство остановлено и так далее. Алюминиевый комбинат. Причина див-тариф. Я на нем не буду останавливаться. Сегодня мы столкнулись с проблемами на Ферославном заводе. Здесь уже не див-тариф, здесь уже электроэнергия по первому классу. Им, надо, им они получали сейчас по первому, сейчас по второму классу стоимость электроэнергии. Их устраивает первый класс и часть второго. Нет. По требованию НКРСД, НКР и комит... правительства они переведены по второму классу. Что повлечет за этим? И это при том, что Украина, Украина продает электроэнергию за границу по цене дешевле первого класса. Наши предприятия не просят, не просят той цены, по которой Украина пройдет электроэнергию за границей. Они просят всего лишь навсего ту ситуацию, вернее, которая была. Первый раз, не частично второй. Дело в том, что по второму классу, кроме цены, еще есть проблемы чисто технологические. Ряд сплавов, а именно только Запорожский завод может эту категорию сплавов у нас на Украине производить он не может производить по цене именно второго класса.